Играл, когда Руслан еще не родился. Ну да, Валерий накапливал. Накапливает еще опыт, еще. Нет, он использует. Так, вылучение Александр Зубик, 77 й номер. В команде Юнис. По вылучениям Наверное, 4-3, Валентинович. Вы где? За хвилину 37 до конца другого периода. 4-3 по выучению. Еще же ведь Иванок был, помните? Был Иванок. Так. Еще и Влад отправляется. Это уже уточнить не хотелось. А, нет. Кхе. Много знает правила, Сергей Иванович пояснение. Вот бы пояснение хотелось Пояснение? Да, вот Пояснение, оно идет так Если из пяти человек, находившихся на льду так. Шестой выходит на смену Он э, Влад говорит, что можно Я считаю, что нет То есть, и тех людей, которые были на льду Должен один присесть То есть, так. те, которые принимали участие в льду Я еще сделал ролик то есть те, кто нарушил чисельное порушение, так, тот и отправляется на скамейку штрафников. Кидок. Ну, я, я лично так слышал, видел, читал в правилах, что уже на усмотрение тренера команды. Ну, то есть, крайний, да, вот как мы можем так по-простому. Нашли крайнего. Да, нашли крайнего. Вот, ну, кто да, меньше играет, тот и, или там хуже или там проштрафился, провинился где-то то его отправляют на скамью то есть независимо он нарушил там вышел шестым или его толканули там или то есть на усмотрение ну тут сергей иванович так нам я еще чат сейчас почитаю я пока То есть тут на усмотрение опять же вот судья, ну тут ты принципиально сказал, чтобы Влад отправился. Ну, такой момент. И Влад Снежинский. Это Хотя там и... разногласия были также. Неплохой игрок. Ну, хороший даже. Да.